В Кизлеве провели круглый стол «Крымский букет народов», посвященный памяти выдающегося крымско-татарского политического и общественного деятеля Нумана Челебиджихана. Мероприятие было организовано Духовным управлением мусульман Крыма и объединило представителей разных национальностей. Приняли решение провести мероприятие, названное его фразой о цветах «Крымский букет народов». Он говорил о том, что каждый народ представляет собой определенный цветок, и если собрать эти народы воедино, то мы образовываем крымский букет народов. И в связи с этим мы дали старт мероприятию, которое проводит Ассамблея народов России Республики Крым. Это такое первое мероприятие после старта Года народного единства. Мы в Евпатории решили открыть этот год для себя Днем памяти Нумана Челебиджихана. Учащиеся школы номер 18 имени генерала Исмаила Булатова, где проходило мероприятие, читали произведения Нумана Челебиджихана, а лидеры национально-культурных общин Евпатории делились мнениями, как сохранить мир и взаимопонимание в Крыму, обсуждали прошлое, настоящее и будущее полуострова. Мы сегодня здесь собрались, чтобы поделиться своими чаяниями о развитии нашего полуострова. Хотим быть услышанными. Как вы видите, разгорелась даже небольшая дискуссия по этому поводу. Любые мероприятия, которые позволяют высказаться, услышать другую точку зрения, очень важны и очень своевременны в данное время. Это мероприятие действительно очень важное. Оно проходит в рамках недели крымско-татарского языка и литературы. Хотелось, чтобы дети понимали, что всегда самое главное – это дружественные отношения между всеми народами. Сегодняшнее мероприятие для меня считается довольно важным, так как я являюсь крымским татарином. Сегодня я узнал о таком деятеле, достаточно популярном в крымско-татарской культуре, как Нуман Челебиджихан. О нем побольше узнал о подробностях его жизни, о том, какой он героический деятель. Очень рада, что существуют такие мероприятия, которые дают память о Нумане Челебиджихане, потому что он лидер крымских татар, и для нас это очень важно.